Прокатившись по Муромцу, мы остановились здесь у здания конюшни в замке графа, в замке Храповицкого. Здесь вот остатки такой конюшни. Такая известная история была, как он построил. То есть, увидев такой же замок там у кого-то во Франции, он построил в форме него конюшню. Это вот такая история была. Все это описано. Здесь вот дом прислуги такой, жилой. В нем живут. А мы сейчас вот подойдем к конюшне. Такое действительно шикарное здание было раньше. Сейчас, конечно, оно разрушено за советское время. Сейчас я вот подойду к окошечку. Сейчас тут заварили. Я помню, еще не было ничего тут заварено. Все тут лазили. Вот такой вид здесь. Интересное сооружение, интересная такая готическая архитектура. Здесь ночью их знаете сколько бродит? Раньше было тут все заросшее такое, сейчас, да, наверху вот растет. Деревья такие. Ничего не устанавливали, только заварили, чтобы не лазили. Это вот на осень 2019 года. Здесь вот сделали такой указатель. Муромцево, дворец, смотровая площадка, скотный двор, конный двор, лодочный павильон, церковь Святой Мученицы Александры Римской. То есть сейчас это как бы Владимир Суздальский музей-заповедник. То есть передали все это. Раньше все это было брошено и бесхозно. Здесь вот какая-то выставка, русский летучий голландец. Да, все это передали в музей. Интересно. Сейчас я вот подойду сюда еще. Тут написано. Объект под охраной. Объект под охраной полиции. Только непонятно, что тут охранять. Видимо, садовую тачку охраняет полиция. Вот тут стоит садовая тачка. Она ее охраняет. Все уже разрушили. Надо было охранять, когда было все. Когда Владимир Храповицкий оставил все это в целости и сохранности, надо было тогда сохранять. А не сейчас, когда все разрушено. Здесь был бы такой единый цельный архитектурный комплекс. А сейчас так, разнобой какие-то непонятные. Вперемешку старые здания, вперемешку с современными зданиями. Вот здесь вот сквозь деревья проглядывает разрушенный скотный двор. Все заросшее там. Здесь вот музей даже. Визит-центр. Магазин сувениров. Экскурсии по территории усадьбы. Да, все вот тут как бы это были дома прислуги, наверное, какие-то. Они вот остались в целости и сохранности. А сам дом Храповицкого стоит в разрушенном состоянии. Какой дом прислуги? Это скотный двор. Нет, скотный двор. Ну да, вот скотный двор за нами. Вот остатки скотного двора. А это вот старая фотография. Видимо, начало 20 века здесь вот. А вверху конный двор, то есть который вот здесь вот стоит. Который в форме замка французского вельможи. Вот такой конный двор. Интересный такой, то есть архитектурное решение, две башенки по краям. И в центре вот конный двор разрушенный. Вот я решил подойти к остаткам скотного двора. Здесь вот какие-то кирпичи. Все падает, разрушается и заросшее. Такими деревьями. Вот эти вот деревья, наверное, помнят еще Храповицкого. Но они уже тоже падают и разрушаются. Да, это уже, очевидно, никогда не установится. Вот эти деревья помнят Храповицкого. Все они обрушились
от старости или там от стихии. И за ними проглядывают остатки скотного двора. Сейчас я подойду поближе. Он сделан в таком же стиле, что и остальные сооружения. Здесь вот какая-то яма, кирпичи. Да, ужасное такое состояние. Здесь вот находится такие вот старый дом, как бы, да, и далее находится вот дом современный, но здесь, видимо, стройка запрещена, то есть как бы это историческая усадьба, и его не завершили, то есть не разрешили дальше строить, но и не сносят, то есть как бы он стоит, окошечки вставили на первом этаже, на втором этаже окошечек нет. Сейчас мы прокатимся на территорию усадьбы, туда ближе, посмотрим там, в парке прогуляемся. Едем вот по такой красивой аллее. Сейчас вот здесь сделаем остановку около храма. Он тоже, храм построен в стиле всей усадьбы. Вот уже виднеется столбы. Сейчас мы здесь припаркуемся и погуляем немного. Вот мы остановились здесь и идем к храму. Здесь такие интересный въезд с крестами. Ранее тут, наверное, были ворота. Сейчас тут засажено все цветочками. И храм тоже в таком же стиле. Но здесь вот, видим, вперед был разрушен. Здесь вот установили современным, покрыли металлопрофилем. А сам вот храм как бы оставался. Он, видим, тоже, да, был разрушен. Ну вот написано: храм открыт. Приход храма святой мученицы царицы Александры, поселок Муромцево. Вот идем мимо церкви, здесь увидели град, который сегодня выпадал, когда мы сегодня приехали. Так нас вот не особо ласково встретил Муромцево. Но сейчас все нормально, солнечная погода. Мы сейчас попробуем пройти вот через парк к основному главному дворцу усадьбы. Не знаю, тут была, по-моему, раньше тропинка, я по ней гулял. Сейчас не знаю. Но вот, по-моему, есть тропинка-то. Попробую пройти. Машину оставлю здесь, около храма. Такие интересные здесь были, да. Но это не лепнина, а просто это обточенные камни такие. Да. От храма мы идем вот по такой тропиночке. Здесь стоят такие вековые, что у нас это, липы. Мы идем к самому дворцу. Где-то он здесь спрятан за деревьями. Сейчас попробую найти его. Здесь такой прекрасный чистый воздух. Все осеннее состояние природы. Немного влажновато, правда. Здесь появляются какие-то вот современные здания. Но это, очевидно, здание техникума. Ну да, мы вышли к зданию техникума. Здесь вот слева единственный оставшийся в сохранности дом прислуги был. Вот он тоже здесь слева находится. А мы продолжим вот дорогу. Мы идем сейчас мимо здания современного, который находится на усадьбе. Это лесотехнический техникум поселка Муромцево. Он, по-моему, до начала 80-х годов находился в здании усадьбы основного дома. Потом построили вот современное здание, а с того времени именно стал главный дом усадьбы приходить в запустение. Вот он виден среди деревьев. Сейчас его огородили забором. То есть раньше туда можно было спокойно пройти. Все было открыто. А сейчас вот как бы все закрыто. То есть весь дом закрыт. Но мы сейчас подойдем к забору, то есть внутрь мы не пойдем. Я там бывал много раз.
наверное, там ничего не изменилось, просто закрыли, стали на этом делать какие-то деньги, наверное, там, да, брать туристов, кто не был тут ни разу. Мне это уже не интересно. Вот я завернул на главную аллею, которая ведет непосредственно к главному дому усадьбы. Погода такая довольно переменчивая, осенняя, то выходит солнце, то идет дождь. В парке такой свежий воздух, пахнет листвой, довольно красиво. Такая красивая осенняя красота увядающей природы. Если идти налево туда вниз, там находится лодочная станция. Я там был много раз. Здесь раньше был вот каскад прудов. Сейчас я сюда немножко подойду. Там вот за машинами, вот они виднеются. Идти налево и вниз находится, ну, там небольшой домик такой, лодочной станции. Ну, там ничего не интересного, просто стоит домик этот и пруд. А здесь вот был в усадьбе самой, то есть в 19 веке, здесь вот был каскад прудов, непосредственный пароходик с реки Судок, ты подходил именно прямо сюда. То есть вот сейчас справа открывается вид на усадьбу. Вот она. Здесь такие ступенечки, то есть. А здесь был вот пруд. И далее. Ну, вот тут вот виднеется вдалеке. Вот такой красивый вид. Сейчас здесь расчистили. Раньше я сюда приезжал, тут было все заросшее. Сейчас тут немножко привели в порядок. Вот остатки старых стен пруда, остатки деревьев. Вот. Здесь даже остались ступеньки вот такие. Да, вот были эти каналы, которые подходили. Вот там впереди их расчищают, видно. Ну, очевидно, до пароходика дело не дойдет. Но хотя бы сохранили, что есть. И вот здесь такой прекрасный вид на сам замок. В порядок его не приводит, только закрыли, перекрыли. Все, сейчас мы пройдем тут вокруг. Я обошел пруд. Здесь вот приезжают туристы какие-то, ребята, фотографируются. Подхожу ближе. Вот остатки этих камней. Они были обтесаны как-то. Такие вот закругленные. Ну, вот тут лежит много всего. То есть все брошенное. Запустение ужасное. Вот поднимаюсь по лесенке и нахожусь практически перед усадьбой. Она за таким забором из металлопрофиля. Смысл сейчас сохранять то, что не сохранили раньше. Надо было все это сохранять раньше, конечно. Сейчас все заброшено и выглядит немножко смешно. Вот из усадьбы открывался такой прекрасный вид. Интересное такое посещение. Пройтись по старинным камням. И сожаление о загубленной усадьбе. Творение рук человеческих. Такое красивое и так бездарно загублено после революции. Такие интересные деревья. То есть я не знаю, как это, что это за порода такая. Ну вот они стоят, и, наверное, им лет 200. Ну не 200, то есть как усадьбу начали строить в конце 19 века. Тогда их и посадили. Вот они стоят. Я не понимаю, это пихта, по-моему, какая-то или что-то такое. То есть вот они здесь вот стоят, растут, в отличие от... Вот тоже это. Тут клен. Ну клен-то это современно. А тут вот какая-то сосна, что ли, что-то такое. Нет, не сосна, это какие-то эти... Я не знаю, что это такое. Сейчас я подойду к воротам. Что-то написано. Здесь положили асфальт. Какие-то стендики поставили тут. Ну вот тут суббота. Сеанс экскурсий. Запись по телефону. Вклад музея. То есть
начало экскурсии от здания скотного двора. То есть вот так все здесь обыграли, отдали музею, но он не устанавливает ничего, а только собирает деньги, я так понимаю. И сохраняет сейчас, что вот как бы что осталось, что время и люди не разрушили, он сохраняет. Ну а мы идем через парк к машине, едем домой. Вот вся усадьба обнесена этим безвкусным забором, даже сзади, то есть тут все, ну даже она в таком разрушенном состоянии, конечно, по степени красоты никак не гармонирует с этим безвкусным забором современным из металлопрофиля. Да, грустно это, конечно, все, что так все разрушили. После Муромца мы заехали в село Александрово посмотреть вот такой удивительной красоты храм. Он весь в разрушенном состоянии. Ну вот колокольню покрасили, тут немножко отреставрировали. Здесь был такой дом странноприимный дом. Здесь делают вот фундамент, укрепляют. И вот с левой стороны такие огромные ворота. Но они, к сожалению, уже не сохранились, они разрушаются, а храм вот такой громадный. Сам храм-то уже, наверное, навряд ли установлен, но стены от него остались. А здесь вот сделали такой в колокольне маленькую церквушку, как бы здесь, наверное, священники и служба, вот дверь стоит. А сам храм вот такой. Своды все рухнули, но осталась еще штукатурка, то есть она постепенно вот отваливается. Очень интересная архитектура такая. Громадный храм. Смотри, какой громадный, да? Колонны такие. Там уже внутри выросли деревья целые. Как бы на залежах мусор, на залежах крыши. То есть что вот рухнул, на них уже растут деревья. Никто ничем тут не занимается. Но хорошо, хоть восстановили колокольню. Вот такой крест на башенке такой стоит. Свалится. Ну, скоро упадет он, да, вниз. Хорошо, то есть он не прибил бы никого. Храм освещен заходящим солнцем вечерним, осенним. Такая громада. Ну, то есть он был, если представить, какой он был в первозданном виде, это была такая махина, громадина, то есть в простом селе среди болот, селе Александрово. И сейчас он даже такого создает впечатление раненого великана, раненого исполина, который весь израненный, но еще не сломлен. Ну, надеюсь, со временем все-таки установить. То есть такие нельзя шедевры, то есть архитектуры, ну, как бы забросить просто так.